председатель жюри, я напоминаю еще раз. Меня зовут Виктория Юрьевна, фамилия моя Шибанова. Я представляю Крымский факультет Киевского национального университета культуры и искусств. Театр эстрады «Бульвар». А не дарим мы подарок коллективу «Ляпоте», потому что, по единому мнению всех членов жюри, подарок они получают поездку и будут представлять крымское казачество. Бурные аплодисменты! Коллектив «Ляпота»! Я должен сказать, что в прошлом году в номинации солисты также представляли под руководством Маргариты Ткачук ездила солистка. Я хочу сказать, что это коллектив тоже носитель, и они постоянно меняются, постоянно ищут творческие подходы, ну и сегодня они все-таки сломили. Вот, да, желание членам жюри никого не послать. Город Ростов, поедут в город Ростов на финальный гала-концерт фестиваля «Покрова на Дону», который ежегодно там проходит. В прошлом году этот финальное действие собрало 3500 человек, участников, и они вместе сыграли песню «Слава Платову герою» и гимн Донского казачества. 3500 человек был хор. Мы это продемонстрируем завтра на мастер-классе. Поздравляем! Дорогие друзья, вы знаете, для нас это очень большая неожиданность, потому что мы года 3 или 4 выступали как гости фестиваля. В этом году мы сказали, мы уже хотим в конкурс, сколько можно как гости. Большое спасибо, Александр Алексеевич, вам, что вы возрождаете культуру казачества. Это очень важно, у нас много в Крыму казаков, казачек, которые хотят свою культуру видеть здесь, в Крыму, и вспоминать о родине. Спасибо большое, огромное жюри за такое высокое достоинство нам. Для нас это честь представлять Крым в России, это действительно честь. Спасибо спонсорам, спасибо тем, кто в нас поверил. А вам, друзья, мы желаем творчества и желания побеждать и участвовать в разных фестивалях, какие вы только можете. Ездите, участвуйте, это здорово, это интересно, общение. Удачи вам всем, спасибо огромное всем. Отлично. Я бы на руки взяла, честно, ребята. Нет, да? Аплодисменты еще раз! Приглашаем ансамбль «Карагод», Волгоградская область. Друзья, аплодисменты! Я еще раз объявляю, ансамбль «Карагод», Волгоградская область, друзья, наши гости фестиваля, аплодисменты. Раз. Дорогие казаки и казачки, сегодня такой день насыщенный, красивый и прекрасный. Сегодня, я думаю, что все получили полное удовлетворение. Радует и нас, что мы сегодня приехали на вашу землю и, в принципе, ни о чем не жалеем. Спасибо вам. Доброго здоровья, крепкого здоровья, благополучия и счастья вам и вашим семьям. Будьте здоровы и счастливы. Люба. У нас есть свои пожелания, конечно, коль мы земляки Александра Алексеевича. Ну, в принципе, так и повелось нам на Руси и во всем традициям. Я хочу предоставить слово станичному атаману Потемкинской станицы, станице Пугачевской, Александру Николаевичу Ламскому. Я на сцену хотел бы пригласить нашего земляка Палочкина Александра Алексеевича. Пал...
Палочкина Виктора Алексеевича. По поручению Совета старейшин станицы Пугачевской я вручаю оберег казачьему обществу «Слава и воля». Этот оберег сделан из трав, донских трав, и освящен в церкви Пресвятой Троицы, чтобы этот оберег всегда охранял это казачье общество, потому что оно представляет наш Донской край здесь, в Крыму. А теперь слово предоставлен начальнику штаба нашего Котельниковского казачьего юрта Савченко Вячеславу Николаевичу. Пожалуйста. Братья казаки, за заслуги в укреплении дружбы между казаками Крыма и казаками окружного казачьего общества 2-й Донской казачий округ Всевеликого войска Донского приказом войскового атамана Всевеликого войска Донского награждается крестом за заслуги перед российским казачеством Палочкин Александр Алексеев. Лёва! Вере православной, казачеству и отечеству. Люба! Грамота жалуется Палочкину Виктору Алексеевичу за заслуги в укреплении дружбы между казаками Крыма и казаками окружного казачьего общества 2-й Донской казачью Всевеликого войска Донского. Виктор Алексеевич, пусть выбранный вами путь верного служения казачеству и вере православной приносит радость и гордость за принадлежность казачьему роду. Еще раз спасибо вам всем, дорогие друзья, братья, казаки и казачки. Счастливыми будьте! Богатыми и благополучными. Люба! Низкий поклон вам, дорогие крымчане, средь донских степных полей и кубанских ковылей, где Кубань и Дон текут, казаки давно живут, гордый и лихой народ заслужили здесь почет. Песни звонкие играют, веру Бога почитают и традиции свои сохраняют на Руси. Богат наш край донскими казаками, да и казачки им подстать. Накроют стол пышными пирогами, да и чарку не забудут подать. Сейчас мы для вас сыграем нашу застольную, нашу приветственную с Волгоградской области песню «Чарка». Thank you.
никогда, чтобы ваши ретивые не шумели никогда. Ура! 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 И все песни, которые мы сейчас для вас сыграем, мы посвящаем именно вам. А следующая наша песня «Сторонушка родная». Вьется бурка за спиною, ветер у виска. Эх, сторонушка родная, радуй казака. Степь ласкает ветер, шевеля бурья. Едут казаченьки. Кого верно люблю, того здесь я не.
не работает. Раз, два, три. А сейчас на сцену мы приглашаем победителей прошлого года народного ансамбля песни «Барвинок». Итак, встречайте! Победители 2012 года. Крымские тулумбасы. Аплодисменты, друзья! Вы что там, совсем замерзли уже? Прощай, полустанки,
Поле на вилах, свитра на вилах.
Очень приятно быть на вашей земле. Наш вас приветствует народный ансамбль русской песни «Лучи-лучи». Мы не только занимаемся сбором песенного фольклора, не только его обрабатываем, но еще и пишем сами. И вот одну из таких песен вам сейчас покажем. Диким полем скачут кони воли, вольному оттяжкой доли песня, песня, эхом дробь копыт звучит в груди. Скачут, скачут, скачут диким полем казаки. Где-то, где-то, где-то здесь ее искали долю. Грешным делом промышляли волю, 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 словно шашку берегли. С верой, с верой, с верой умирали казаки. Грозой идут весенние дожди, росой кровавой маки расцвели, и ночь родит безгрешную зарю, благословляя поле казаку. Поле, поле, по диком поле кони ржали вечер, вечер, зареве клинки сверкали ветер, ветер, ветер шал трону в колыбе. Где-то здесь рубились казаки. Грозой идут весенние дожди, росой кровавой маки расцвели, и ночь родит безгрешную зарю, благословляя поле казаку. Верою детей рожали русло, стали этой жизнью родники. Доном, доном утоляют жажду казаки. Грозой идут весенние дожди, росой кровавой маги расцвели, и ночь родит безгрешную зарю, благословляя поле казаку. Грозой идут весенние дожди, росой кровавой маки расцвели, и ночь родит безгрешную зарю, благословляя поле казаку. Поле, поле, диким полем скачут кони, поле, поле, диким полем скачут кони, поле, поле, диким полем скачут кони, поле, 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 поле. А сейчас мы споем вам песню, которую нам напели в нашем хуторе. Песня «Зоренька». Ой, ты, Зоренька, заранец, ой, высоко ли ты зашла? Ой, да высоко ли ты да взошла? Yeah.
Шечека дага. А эту песню я написал под впечатлением тех мест, где живу сейчас. Где родился Емельян Пугачев, Степан Разин, генералов, у которых была своя доля, своя судьба. Доля. Как ветер и ковы, две жизни на пути. Не спрятаться от взгляда, не скрыться, не уйти. Не вороном взлететь, не гадом проползти. Чтоб жизнь прожить, чтоб поле перейти. От боли стон, сверкая сталь, звенела, дрожала под копытами земля, и лишь душа молитвами хрипела. Не рушьте храм, где обитаю я. Останься, не бросай, не уходи.
наш лазарет и молча наблюдала, как жизнь вздохнула, сказала, я пошла. И сразу смерть на лезвии кинжала хозяйкой в храм души его вошла. Поле, поле, ветер да ковы, орел да ворон небо стерегут. И только вновь, как прежде, скачут кони за лучшей долей садника несут. И только кони скачут полем кони за лучшей долей садника несут. Это был ансамбль «Лучинушка». Встречайте, Славяночка, Ставрополье! Бурные аплодисменты, друзья, нашим гостям фестиваля! Пользуясь случаем, я хочу пригласить на сцену Камышникова Александра Павловича, родового терского казака, который является атаманом Кочуевской сотни Крымской казачьей организации «Слава и воля», и который много усилий своих прилагает для того, чтобы Крым, Россия, Крым, Ставропольский край, Кубань были вместе. И благодаря ему приехал этот коллектив, благодаря ему и делегации, которая прибыла со Ставропольского края, сегодня мы налаживаем и улучшаем связи. И поэтому с казаками посовещавшись, мы решили по-простому наградить, вручить атаману по казачьему обычаю бутылку водки хорошей. Поздравляем его, как без горелки, казакам. Спасибо администрации, спасибо атаману. Ну, знаете, я вам скажу так. Я, как и мой головной атаман Палочкин Александр Алексеевич, родился не русским, не украинцем, а казаком. Терским казаком. И потому терцы для меня очень близки. И я в прошлом году приглашал терцев. И в этом году, вот я сегодня, вернее, меня пригласили на 60-летие поселка Нефтяников Затеречный. И я вот впервые услышал, как поют девчата. И просто я был в восторге от этого. Поэтому давайте послушаем. Люблю я казаченьку, люблю молодого. Люблю я казаченьку, люблю молодого. Подарю казаченьке коня вороного. Люблю молодого, люблю я казаченьку, люблю молодого.
и в ручеечком Любушка живет. Люба, Люба, Любушка моя, если меня любишь, поцелуй меня. Казак стрелою село родное прискакал ему. Казачка изменила, другому сердце отдала ему. Казачка изменила, другому сердце отдала. Из-под дуба, дуба, дуба реченька течет, а за этим ручеечком Любушка живет. Люба, Люба, Любушка моя, если меня любишь, поцелуй меня. Люба, Люба, Любушка моя, если меня любишь, поцелуй меня. Из-под дуба, дуба, дуба реченька течет, а за этим ручеечком Любушка живет. Люба, Люба, Любушка моя, если меня любишь, поцелуй меня. Ансамбль «Славяночка» Ставрополья. Аплодисменты, друзья! И на сцену мы приглашаем коллектив «Благовест». Волгоградская область! Встречайте, друзья! Споем мы песню, которая рождена здесь, на берегах Черного моря. Стихи для этой песни, еще не знаю, что это будет песня, написал Андрей Молчанов. На флагмане Черноморского флота Силистрия в 1738 году. Музыку чуть позже написал Николай де Вита. Получился романс. Как всегда, казаки взяли его, спели по-своему, и мы представим сейчас то, что получилось у казаков. Все девичьи забьется
протяжными песнями жив человек, пролегала степь дорожка. Be my
Ну громче! Бабушки народ, поехали!